У нас есть две системы социального воспитания: индивидуалистическая, европейская, и восточная, групповая. И поэтому страх одиночества у людей, представителей восточной культуры, страх одиночества выражен гораздо ярче, потому что группа единомышленников или группа для нас имеет большое значение. Итак, третьим страхом является страх свободы. С одной стороны, они являются парадоксальными, казалось бы, да, очень многие из нас стремятся стать свободными. Если мы переведем это на жизнь, на нашу, да, на жизненный опыт с точки зрения, допустим, даже каких-то рабочих процессов, то очень многие мечтают уйти в самостоятельное плавание, открыть свое дело, перестать зависеть от кого-то, но они продолжают жаловаться, ругаться, критиковать руководство или собственников бизнеса, но продолжают работать наемными сотрудниками, потому что страх свободы подразумевает под собой одновременно ответственность, которую я беру полностью за свою жизнь, и нет тех других людей, которые частично могут отвечать за меня или за мою жизнь.